Здравствуйте, меня зовут Вадим, и это проект «Моспечь». Сегодня мы в Пушкинском районе завершили строительство камина для Валерия. Буквально в этом году мы построили уже барбекю-комплекс, с которым мы вас познакомим чуть позже. А сейчас пойдемте посмотрим на камин. Топочная часть выложена из шамотного кирпича ША-8. Камин оборудован дверцей 700 на 600 мм от компании Мета. Совместно с заказчиком был выбран кирпич «Донские зори» цвета пепел. В камине, по желанию заказчика, не стали устанавливать подувальную дверцу, впрочем, монтировать дверцу можно будет в любой момент. В целях безопасности во всех переходах между этажами используют жаропрочные материалы. Итак, что касается барбекю-зоны. Здесь мы построили 3-метровый барбекю-комплекс, который включает в себя казан, мангал, место под мойку с небольшим столиком. Относительно кирпича мы решили выбрать кирпич фирмы «Донские зори» цвет «Милан». Выделили тем же самым кирпичом, только в цвете пепел. Клиент уже на протяжении нескольких месяцев пользуется нашей барбекю, абсолютно доволен, как вы видите, использовал достаточно часто. Если вам понравились наши работы, подписывайтесь на наш канал, ссылка и контакты будут в описании. Спасибо.